В этом видео, как я обещала, дам вам целых 3 рецепта очень эффективных избавления от кашля и улучшения вашего самочувствия. Итак, рецепт номер 1. Он очень хорошо подойдет тем, у кого нервный кашель, кого душит обида, кто давно хотел бы кому-то что-то прям конкретно высказать, но слова буквально застряли в горле, у кого много накопленного гнева и раздражения. Итак, рецепт очень простой. Возьмите обычную пластиковую бутылку. Распечатайте фотографии тех, кому вы хотите что-то высказать. Если нету фотографий, можно просто нарисовать этого человека, ну или этих людей, каких-то ваших обидчиков.